Внизу, да? Это... Сегодня у нас небольшое состязание. Чемпионат лучших рейдеров Украины. Всего специальный организатор есть заместитель прокурора. Вот мы сегодня привели этого негодяя, предпринимателя, который не заплатил. Поэтому мы решили немного его наказать. И мы будем состязаться в трех дисциплинах. Это, короче, на Огнетушителях газовым баллончиком и бита его. Гаси, давай! Давай! У меня было 36,8% акций. Без моего ведомства забрали всю акцию. И перед продавали это здание, из предприятия вывели здание и Продавали некоторые раз. Они нас угрожают все время, что у нас есть высокие люди, вы ничего не добьетесь. Мы, мы говорят, вас посадим, уголовное дело откроем. Трех самых лучших парней, которые дальше будут продолжать работу со всякими терпилами, которые, ну, такие наглые, которые, не, не хотят платить деньги, нормальному заместителю прокурора. Моего доверителя акционера Сулейманова, который выступал, у него незаконно лишили акции без его ведома. Он то только в 2012 году об этом узнал, потому что происходит документооборот происходит в электронном виде. Он только когда обратится в банк, может узнать. Документ у него, а суд лишил его акции. Те, которые захватили эти акции, захватили власть в этом комбинате. Голова правления, наблюдательность совет и перепродали это здание четыре раза. Понял? Что ты молчишь? Будешь, сука, деньги платить там? В місті Бровари відбулося рейдерське захоплення будинку побуту, ювілейний. І що відбувається зараз? Тобто невідомі люди відібрали у потенціальних власників акції, забрали зараз акції і захопили фізичним методом, захопили приміщення. Це порушено кримінальне провадження. Розслідування ведеться міліцією праворог, Процесуальне керівництво здійснюється районною праворською прокуратурою. Такий виступ можу назвати лише втручання в процесуальне керівництво і слідства, фамілії, які вживалися виступаючими, не відповідають дійсності, і причетність посадових осіб обласної прокуратури відсутнього. THANK YOU